Доброго ранку в ефірі програми рано вранці і настав час нашої постійної рубрики «Гостєвий майданчик. Я вважаю, що останнім часом мені дуже щастить із гостями, адже сьогодні ми будемо говорити на тему, яка мене особисто дуже хвилює: на тему сучасного українського кіно. Сьогодні у нас у гостях Наріман Алієв, член громадської організації Сучасне українське кіно. Доброго ранку. Добрий день. Нариман, расскажите про себя, где вы народились, а что вы заканчивали? О, боже. Э, я родился в Крыму, э, сюда в Киев переехал 16 лет учиться э, на режиссера. За, ну, в прошлом году получил диплом специалиста института Карпенко Карова по специальности режиссера телевидения. Как-то вы очень сумно про это говорите. Э, нет, почему сумно? Просто говорю как факт. Как mm -hmm. проходило ваше навчание? Интересно, интересно. Четыре года отучился сначала в одном университете, институте экранных искусств. А на специалиста Павлась, поступил уже в Карпенко. Как бы, ну что, отснимал дипломные работы, как бы защитился, все хорошо на самом деле. Чем вы зараз занимаетесь? А, сейчас мы занимаемся в детских направлениях, в том в громадской организации. Сук, сейчас на украинский, кино, также мы, ну как бы я лично и все мои соратники по этому делу заняты уже своими следующими проектами, как бы стараюсь не останавливаться на том, что есть, и как бы продолжать работать с тем, что есть, как есть. Поэтому... В чем полягает главная идея этой громадской организации? Популяризировать украинское кино среди населения, потому что но мы лично столкнулись с этой проблемой, что как бы у нас работа есть, ну, не только у нас, в принципе, да, у молодых людей, а показывать их негде, как бы, ну, нет возможности совершенно. Да. Есть несколько так, больших фестивалей в Украине, но это не сказать, что это огр охватывает огромный контингент людей, а больше ничего-то и нет. Да. Нет никакой поддержки, нет никакой дистрибьюции, нет никакой ну, просто работа с молодежью, с их, с их работами, и постепенно, как бы, спустя там некоторое время э, ну, у нас э, были сначала показаны в рамках Google Fest, именно ссылка сейчас на украинское кино, потом они переросли в такой, как киноклуб в кассе до ритма, это показывали украинские короткометражки, и после вот, на годовщину Майдана в феврале устроили большой показ работы Майдане в кинопанораме. И прошло все очень удачно, хорошо, скажем так. Более 400 человек пришло на показ. И после этого как бы но организация стала, стала расти, и появилась идея как бы, ее официально оформить и продолжить работать в этом направлении, потому что ну, есть люди, которым это интересно, которые ходят, которые заинтересованы, есть что показывать. Как бы, ну, рынок этот свободен, хотя это не назвать рынком, это так, скажем, так прилавок. Вот, и мы решили этим заняться, потому что пока заниматься, к сожалению, этим некому. некому да. Мы бы с удовольствием занимались, мне кажется, Почему? больше... Почему? Нет, ну, профессии своей, да, чем а, как бы, дистрибьюцией, как бы таким показами фильмов. Но мы считаем, что на данный момент нам это необходимо. Если мы это не сделаем, то никто это делать за нас не будет. Почему так вышло, что на дворе уже 2015 год, а мы только сейчас начинаем, и то не все, ходить на украинское кино? Ну, опять же, проблема в его... Где, где смотреть его? Проблема в показах. Да? В кинотеатры очень сложно пробиться полным метром. Вообще сложно. Полный метр, потом сложно пробиться в кинотеатры. Все прекрасные режиссеры, которые проходили этот сложный путь, знают, как сложно пробиться на большой экран. Мы же выбрали немножко другую концепцию. В чем она проще? Это небольшие киноклубы, там до 100 человек залы. Коте реально можна собрать. Але навіть коли українське повнометражне кіно виходить на широкий екран в кінотеатрі, гарним прикладом для цього є фільм. Це я, який нещодавно транслювався у кінотеатрах, все одно ці фільми не збирають широку аудиторію. Так, люди ходять, але це дуже дуже маленька їх кількість. Чому так відбувається? Це просто ми не звикли до українського кіно. Нам не подобається нам краще заплатити гроші і сходити на якийсь там американський блокбастер. Ну, конечно, это всегда легче, и как бы э, это как бы нужно проводить насчет этого работы, мне кажется. То есть ну, это недоверие то, до своего продукта? Недоверие, нежелание потратить время, то есть, да, как бы, ну, никто, как бы, не... Х... время – деньги у нас тогда, никто не хочет как бы, тратить его, не, ну, не зная на что. Как бы, поэтому нужно работать с населением очень, как бы, серьезно в плане бесплатными показами. То есть вот мы в регионах, особенно, на самом деле, люди голодные в плане чего-то своего. Там ну, ничего не происходит. Мы ездили в апреле в Самбер, это Львовская область. Потрясающий город, потрясающие люди. Собралось человек 200, да, и настолько душевно как бы, прошел диалог, самое главное. Как бы. В чем вот особенность нашей громадской организации, то есть в наших показах, то что мы стараемся постоянно привлекать членов съемочных групп, режиссеров, чтобы они посещали показы и имели диалог со зрителем. Это очень полезно, как с одной стороны, так и с другой. Зрителям могут задать вот эти вот вопросы, которые их интересуют. А почему у вас так все грустно или почему у вас э, все так непонятно да то есть или там или не понравилось э, режиссеры могут объяснить свою точку зрения и могут вынести для себя какие-то выводы по поводу того ну, как воспринимают их не фильм потому что э, очень легко делать кино которое никто не видит и очень легко его любить Понимаете? А когда ты сталкиваешься со зрителем, ты начинаешь переосмысливать то, что ты сделал. Ты начинаешь для себя открывать что-то новое в этом. И не всегда хорошее, скажем так, да? И это процесс, который необходимо пройти обоим сторонам. Потому что как бы и не сказать, что у нас есть киноиндустрия в полном понимании этого значения, что, которая существует, и она просто... Она тоже, тоже, тоже только зарождается. Поэтому это такое еще очень... Образуючі проект, що з однієї сторони, що з іншої, потім як взаємодія. І ми стараємося бути а, вот этим проводом, який будуть молодих режисерів, які в будущем будуть делать більші великі картини. Ми на цьому надіємося. Ну, звичайно, я теж да. сподіваюся на це. Я ніяк не хочу там нікого образити, але мені здається, що таке враження, ніби э, у наших людей відсутній смак. До, до кіно, до серіалів, тому що те, що показують по телевізору, на загал. Наприклад, коли я дивлюсь, я не можу сказати, що це високого рівня якості кіно або ті ж самі серіали. Але людям загалу, так більшості їм подобається, тому вони ходять на ці блокбастери, які я, наприклад, там не вважаю за потрібне дивитися. Як потрібно ем, виховувати цей смак. Ні. Все должно существовать, то есть нельзя ну, никуда не денутся, никуда это ничего не денется. То есть существовать имеет право все, как и украинское кино. Поэтому воспитывать, ну, воспитывать как можно кино, показывать хорошее кино, да. То есть ну, это, это очень сложно объяснить. То есть как, как зрителю да, как бы донести то, что есть. Каждый, вот когда каждый будет делать свое дело вот, в стране, в мире, в семье то все будет получаться будет и кино хорошее и дороги ровные как бы и зритель правильный понимаете? то есть когда просто если каждый будет заниматься своим делом вот у меня такое ощущение как бы у нас сейчас на самом деле очень большой бум то есть мы смотрим как бы много молодых вот студентов выпускаются, которые делают качественный продукт самостоятельно ну, при минимальных средствах э -э и они готовы они готовы двигаться дальше то есть и и людям и люди тоже воспитываются, смотрят, как бы... На самом деле очень... Вот, за три месяца существования нашей организации мы очень широко расширились. То есть от, если говорю, от маленьких э, таких показов. У нас вот будут каждую неделю показы на арпетнике Фролове. Мы будем на Трепильском поле показывать э, ну, два блока. На Комик-Коне вот, э, вот, буквально на прошлые Две недели назад... Мы, мы, весь киноблог был за, за нашей организацией, куча людей было куча людей которые сидели, смотрели анимацию, короткий метр, общались с режиссерами, как бы презентовали э, ну, как бы проект Максима Са, типа первый вот этот вот, э, украинский комикс, который с, снимается, и все ну, с удовольствием как бы, да, на это черпают. Когда будет с чего черпать, люди начнут это делать. Причем молодежь очень активная, она да, ищет, смотрит, причем... Наш, мы наши мероприятия как бы рекламируем только через со соцсети. Да. Вот у нас недавно появился сайт официальный cook.org.ua, на котором тоже можно видеть все наши мероприятия. Как бы. У нас нет никаких там внешней огромной рекламы, да, у нас нет там на телевидении, радио. Но люди находят и приходят, и мы заполняем залы, да, то есть мы находим. Новые площадки, то есть с нами связываются новые партнеры, которые готовы и с удовольствием хотят, чтобы показывать на разных площадках украинское кино. То есть на самом деле спрос есть, спрос есть. А что, поддерживает вас держава? Нет, почему? У нас, нас даже не взяли в общественный совет КНДА. То есть Вы я вот свою не кандидатуру не подавал. Э как бы, но нам даже не пришел отказ, но это, это все на самом деле мелочи. Мы от государства не хотим ничего, нам ничего этого не надо. Мы просто, вот как говорят, если каждый будет делать свое дело, все С будет хорошо. Силами. Да, да, да. Ну, то есть, а чем она может нам помочь? Чем она кому сейчас может помочь? Мы хотим показать, что мы как бы чего-то способны, у нас что-то есть. Если мы самостоятельно сможем это сделать, то, мне кажется, нам уже ничего не будет страшно в этой жизни. Какие и на Заходе с приводу ваших фильмов? А, за... На Заходе очень очень разные, на самом деле, очень разные. вот э, У нас было несколько показов сейчас на украинском кино в Вильвао, в Испании, в Лондоне. Часть нашей программы показывалась в Румынии. вот На прошлой неделе буквально... ну это это неизвестный мир для зарубежного зрителя потому что как бы им не с чем сравнивать да? когда вот насчет например фильма «Слабошпицкого племя, многие, скажем, мои зарубежные друзья, посмотрят фильм, пишут сразу мне с вопросом, а как ты к нему относишься? потому что они немножко в растерянности, потому что они им нечем сравнить, им нечем как бы объективно оценить, да, то есть это произведение, то есть ну в плане в плане Украины, не в плане режиссера, а в плане как Украины, mm -hmm. вот. также вот наши представители вот, как бы, члены организации вот, презентуют свои работы на фестивалях. Вот, во Фрибурге вот, моя, там, еще Никона Романченко показывали в на неделе украинское кино в Париже. У меня тоже еще там в Ирландии была, опять в Париже. То есть как-то вот так вот ездят, немножко показываем, как бы стараемся находим контакты. Вот буквально в воскресенье, это будет очень хорошее наше мероприятие. Приезжает мой близкий друг Поль с Франции со своей девушкой Марго. И они, мы сделаем им небольшой такой, скажем, камерный показ их фильмов. Он, учит, он, отучился в бельгийской киношколе. Будем показывать их фильмы, и сможем, как бы, зритель сможет с ними пообщаться. То есть мы уже до этого показывали его фильм, и вообще ну, мы делали такую обучающуюся программу студенческого международного кино. Я лично ей занимался. Мы сделали три блока. И как бы то, чем занимаются студенты за рубежом, да, на каком они уровне, как бы, ну, и много студентов, особенно молодых, приходило, смотрело. А тут такая возможность как бы пообщаться и перенять какой-то опыт, не знаю, то есть это поэтому воскресенье в кассе в 5 часов вечера мы будем всех ждать. Это Ярослава Вал, 17 Это можно даже считать за ваши последние слова для наших телеглядачів, такое заохотчивание до перегляду украинского кино. Конічно, от можна прийти зарубіжне, а потім прийти, ті Маша. Якби вже головне видите, зробити это... перший крок. Конечно, <рес> вам понравиться. Що ж, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Я вам бажаю натхнення. Я бажаю вам сил у вашій нелегкій справі і здоров'я. Дякую. Сьогодні у нас у гостях був член громадської організації Сучасне українське кіно наріман Алієв. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.